старик садится. А как здесь тихо, как здесь хорошо, какая прекрасная церковь, красивая, видно, что давнишняя уже, поцапанная немножко такая. Зима, у нас снег выпал вчера, красота, а здесь какие бугорки красивые. Облака, небо голубое. Интересно, около кладбища открыто. И все мужчины умирают. В начале кладбища все абсолютно лежат мужчины. А женщин мало. Вот следите за своим здоровьем, мужчина. Да, меня Женька ведет, не знаю. Да тут прям даже следы. Нога человека туда еще не ступала, но Женька пошел. Женька пошел, пошел. Ради вот этой двери меня Женька провел через все кладбище. Хотя вот дорога, и вот мы там буквально минут 15 назад были рядом с этой дорогой. Вернее, на этой дороге. Но Женьке же надо по кладбищу пройтись. Как же не пройтись-то? Ага, пошел, пошел. Давай, провались хоть. Шлепнись. Шлепнись, что ли, посмеялась бы я. Я посмеялась. Шлепнись, упади. Жень, упади. Я посмеюсь над тобой. Ну что, сядем ты на станок? Ну да. Так, здесь у нас есть парк. Парк Дубки называется. Здесь разные аттракционы. На вид остались как в наше детство. 80-90-е годы.
Зимой, конечно, не так видно. Тут деревья какие красивые, посмотрите. Но летом здесь тоже очень красиво. Мы были 4 года назад. Здесь летом. Мне здесь очень понравилось. Честно, это как-то напоминает это все детство. Уходить даже не хотелось. Смотришь на все это и кажется, что я маленькая-маленькая девочка. Пришла сюда с родителями. Покататься на карусельках. Допустим, даже вот эта каруселька желтенькая. Видно, что она с нашего времени. И соседняя. Хотя они тут то ли сломаны, то ли сняты. Разобраны. Здесь было все зелененькое. Красивая вот эта дорожка. Я помню. Лавочки. Представляете, как в детстве. Как маленькие дети. Здесь бегают, радуются, играют. Детская площадка. По-моему, даже нашего времени. Деревья такие полукруглые. Как рисованные. А, это, наверное, паровозик, что ли, или нет? Красиво. Здесь какие-то вот памятники. Беременной женщине, да. Памятник как раз, да, хорошо, он так стоит именно здесь. В парке. А здесь желтые деревья, ветки желтые какие они, красивые какие, особенно там вдали. Маленькие елочки, какие красивенькие. Смотри, на всей территории маленькие. Это, наверное, сажали. Недавно сажали, наверное, по всей территории.